Здравствуйте, это видео для тех, у кого Mercedes GLK. У нас GLK 350. Вот, и проблема. Вот холодно сейчас на улице. Садимся в машину. Включаем. И заводим. И слышите звук. Свист. Сейчас он перестал. Но объясню, почему он перестал. Все задаются вопросом, у кого Mercedes GLK, свист подкапотный, и не знает, из-за какого ролика. Многие меняют эти ролики все, и свист не пропадает. Вот сейчас у меня пропал свист, но вначале он был. Вот этот вот ролик. Почему у меня пропал этот свист? Потому что я его побрызгал в WD-40. А вчера опять появился этот свист, и я его побрызгал мотоциклетной смазкой для цепи. Но надо делать так, чтобы тряпку положить там, выключить, конечно, машину и побрызгать вот на эту гайку сзади нее, за подшипник. Вот такой вот ролик. Он получается раз, два, три, 4, 5 сверху, если считать слева. Почему он свистит? Мне кажется, от того, что он пластмассовый. Или же у него некачественная, не из качественной стали, не знаю. Потому что когда холод, он сужается, и у них появляется зазор между подшипниками. Ну, я как чайник рассказываю, это мое мнение. И из-за этого зазора появляется, когда раскручивается, появляется свист. Вот если вы намажете туда, смажете чем-нибудь, то он заполняет эти зазоры, и в конечном итоге свист пропадает. Пропадает, кстати, моментально. Не меняйте никакие из этих, кроме вот этого. Да его менять не надо, просто мажьте и все.